Здравствуйте, дорогие братья и сестры! Мы вас приветствуем на Екатерининской земле в храме Святой Великомученицы Екатерины. Я хочу вам рассказать немного о нашем храме. Наш храм был построен в 1992 году рабом Божьим Валерием Леонидовичем Слитою. Царство ему небесное, он уже почил в Бозе. Но труды его марно не пропали. Этот храм, по милости Божией, мы все-таки с Божьей помощью достроили. И по благословению владыки Никодима я сюда был назначен в 2000 году на служение. Этот храм 7 лет назад осветил владыка Ануфрий. В каждый воскресный день, каждое праздничное богослужение мы совершаем в нашем храме богослужение. Я хочу вам рассказать о тех святынях, которых есть в нашем храме. У нас есть мощи Святой Великомученицы Екатерины и мощи Святой Блаженной Матушки Матрёны. У нас нет ни одной иконы, которая бы была целенаправленно приобретена для храма. Все иконы эти, по милости Божией, были привезены, дарственны, пожертвованы из дальнего зарубежья, ближнего зарубежья, с нашей богохранимой Украины. Эта икона нам была тоже привезена, пожертвована святителя Николая. Много у нас святынь. Спиридона Тремифутского у нас икона с острова Корфы привезена. Много здесь икон. Очень здесь можно целую историю рассказать про каждую икону. Я, конечно, все это вкратце вам говорю. А лучше всего это приехать и самим посмотреть, если интересно, это будет рассказано. Трудимся по мере Божией, по милости Божией, по мере сил своих. Трудимся мы, чтобы храм был уютным, красивым, чтобы человек в храм, войдя, чтобы душа его здесь себя чувствовала не только, знаете, не просто как дома, а как бы, знаете, чтобы это было не просто дом, а как бы дом в необыкновенном месте, чтобы это было как бы небесное, потому что мы все, так сказать, чады неба, и поэтому хочется, чтобы каждый приходящий в наш храм чувствовал себя жителем неба. Вот у нас вот такая вот колокольня. По милости Божией установили, и эти колокола сейчас народ Божий зовут оторваться от земных трудов и прийти в храм, чтобы помолиться Богу, поблагодарить Бога за милость и благости Его, помолиться о себе самих, помолиться о своих родных, близких, а также помолиться о тех, кто уже в вечности. Поэтому приезжайте в наш храм на богослужение. Вот скоро будет престольный наш праздник Святой Великомученицы Екатерины, 7 декабря этот праздник. Всех желающих мы приглашаем на наш престольный праздник, чтобы разделить эту радость, войти в нашу радость, и чтобы мы все возрадовались о Господе и помолились Святой Великомученицы Екатерины и Престой Богородицы и всем святым, чтобы милость Божия нас по их молитвам и по нашим, так сказать, немощным, убогим трудам Господь наш не лишил тех благ, тех обетований, которые Он обещал каждому любящему Его. Спаси вас, Господи!